Здравствуйте, дорогие друзья! Я рада вас приветствовать на моем канале. Сегодня в данном видео я готовлю легендарный десерт Павлова в виде вот таких порционных пирожных. Летний, очень освежающий, всеми любимый десерт. Готовится очень просто, всегда получается. И в виде порционных пирожных, а не торта, готовится еще даже быстрее. То есть время на высушивание меренги у нас тратится гораздо меньше. Я для 8 пирожных беру 3 яйца среднего размера весом примерно по 50 грамм без скорлупы и отделяю белки от желтков. Желтки в данном рецепте мне не понадобятся. И белков я взвешиваю их, у меня получится 90 грамм. Здесь 90 грамм белка, туда я добавляю 180 грамм сахара, включая уже пакетик ванильного сахара. То есть по принципу швейцарской меренги всегда берем вдвое больше сахара от количества белка. И также я туда добавляю 1/4 чайной ложки лимонной кислоты. Если у вас нет лимонной кислоты, можно добавить 1 чайную ложку лимонного сока. Перемешиваю всю эту массу просто до однородности и иду растворять сахар на паровой бане. Это делается все элементарно просто. Посуда, в которой мы готовим белки, должна быть полностью обезжиренной. Температура примерно 50 градусов, чтобы масса дошла. Не нужно до 70, это уже лишнее. Растворился полностью сахар, сняли с паровой бани и аккуратно выливаем в ту емкость, где будем взбивать белковую массу. И нужно обратить внимание, чтобы ни капли воды не попало в миску. Взбиваем сейчас до глянцевой красивой меренги. Когда будут образовываться вот такие пустоты уже по бокам, это первый признак того, что меренга уже в принципе готова. Пики будут достаточно устойчивые, но все равно не такие устойчивые, как мы бы готовили итальянскую меренгу, допустим, белковый заварной крем. Они немножко тянутся, это нормально. Миксер у меня здесь 240 Вт, маломощный. И я взбивала примерно 5 минут. Я также оставлю ссылку на то, как приготовить очень красивую меренгу, которая не лопается. Там нужно взбивать на водяной бане. Продолжать с паровой бани снимаем и взбиваем дальше на водяной бане. Я оставлю ссылку вам на то видео. Здесь же мне не нужна такая красивая филигранная точность в самих вот этих пирожных, и поэтому я делаю облегченным таким очень простым способом. Переложила все это в кондитерский мешок. Насадка у меня здесь кондитерская 1М. Я отсаживаю сейчас 8 больших таких достаточно пирожных, примерно по 7 сантиметров в диаметре. У меня останутся еще такие маленькие безешечки. Высушивать я буду сейчас 2,5 часа примерно при температуре 85 градусов Цельсия на режиме вверх-вниз без конвекции. Время высушивания полностью зависит, конечно же, от вашей духовки. Температура здесь будет варьироваться в зависимости от вида духовки от 75 до 90 градусов Цельсия. И время тоже примерно от 2 до 3 часов. Вот так выглядит безе на разломе. Здесь у меня 200 грамм клубники свежей. Я нарезала 7-8 штучек на четвертинки и остальное кубиком. 150 грамм миллилитров очень холодных сливок, 30% жирности минимум. И 150 грамм творожно-сливочного сыра. И 16 грамм ванильного сахара. Все это взбиваю до устойчивых пиков. Здесь очень важно не брать очень соленый сыр. Производители сыра очень разные, и нужно обратить внимание, чтобы сыр не был экстремально соленым, иначе это будет очень сильно чувствоваться во вкусе пирожных. Больше сахара я добавлять здесь не советую. Здесь накладываем в эту корзиночку нарезанные кубиком ягоды и украшаем уже по желанию. Я украшаю вот таким способом. Одну небольшую клубничку я выкладываю вот этими полосочками и малиной, и также голубикой украшаю. Это просто как один из вариантов украшений.
Меренги можно также приготовить заранее, и до 2 недель их можно хранить в герметичном контейнере. То есть, в принципе, можно сэкономить себе время. В идеале украшать, конечно, лучше эти пирожные примерно за час до подачи. Если у вас хороший современный холодильник, вы можете примерно за 6 часов заранее уже задекорировать эти пирожные и поставить в холодильник. Так как безе здесь мы готовим правильным способом, в принципе, за эти 6 часов с пирожными ничего не случится. Для декора данных пирожных, конечно же, можно использовать различные консервированные ягоды и фрукты, также заварные виды кремов и также кислые виды курдов, лимонные, апельсиновые, ананасовые. Все это по вашему желанию. И я надеюсь, что видео было полезным и познавательным. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Я всем желаю больших успехов и до встречи в новых видео.